Так, здравствуйте, дорогие мои. Да сегодня у нас 27 марта. Ветрище конкретное. Летает. Значит, поблагодарить сегодня опять Никова за поддержку канала. Так, теперь вот хочу задать вопрос такой. Очень многие говорят, вот зимой, когда гоняешь голубей, голуби дикарят, некрасивый полет и т.д. и т.п. Дорогие мои, а когда ветер гоняете, там что, красивый полет у вас получается? Или лучше, чем голуби от хищника дикарят? Ответьте, пожалуйста, на этот вопрос. Или что, и ветер тоже же не гоняет, правильно? Вот получается как, зимой гонять не надо, ветер гонять не надо, племенной сезон гонять не надо, во время линьки гонять не надо. Ну, как говорится, да, во время прививок, заметьте, поднимается даже в такую погоду, крыши вышибают. Да, ну, и сама собой во время прививки уж вообще нельзя гонять, потому что птица не в состоянии, птица в коматозе, она совсем, ну, получается, как гонять. Дорогие мои, а зачем их вообще держать? Ответьте, пожалуйста, на такой вопрос. Это что, яшка, что ли? Ответьте мне, пожалуйста, на такой. По-моему, яшка. Или нет? Что-то такое очень быстро полетело. Ответьте, пожалуйста, на такой вопрос, да? А зачем вообще голуби? Летом гонять нельзя, зимой гонять нельзя, осенью гонять нельзя, весной гонять нельзя. Зачем их тогда держать? Вот объясните. Ну, если вы любите смотреть на земле, дам я вам отличный совет, дорогие мои. Никогда по своей красоте голубь не будет красивее, чем есть очень много красивой птицы. Те же самые жар-птица. Это вообще сказка. Какие цветы, какие... Столько красивых птиц на свете. Ну, что голуби... рядом не стояли, какая бы мастевая бы не была, откройте дикую природу, смотрите. Какие переливы, какие отливы. Понимаете, тут вы масть выводите, а там сам Боженька выводил этот масть. По-моему, дикарь пошел, помимо того, что ветер, тут еще и, по-моему, дикарь. Да, еще раз, вот смотрите. Так, скорость, ну, бешеный. Вот они, видите? Где вы, блин? Да хрен их зацепишь даже. Вот они. Да. Ну вот объясните. Мое мнение, что каждую погоду, каждое время года, каждый день у голубей полет совершенно разный. Зависимо от этого, да, там, от потока ветра, от атмосферной давления, от солнца, от того, от 5-го, 10-го у них будут разные результаты, понимаете? Будут разные результаты, видите, резко скидывают. Но скорость, не знаю, может авиаконструкторы придут, начнут обследовать, может супер-пупер самолету на основе голубей. Это, да, начнут придумывать. Скорость бешеная при любом погоде. Выдержка есть четкая. Это кто? Это теленок. Это странно. Вот я его сколько раз выпускаю этого пескуна. Сходу он не летит. А вот сколько раз самостоятельно постоянно в небе. Вот этот, смотрите, что творит. Да что ж ты такое? Да что ж ты такое творишь? Так, значит, ну, сегодня я по телефону разговаривал с человеком. Тоже, вот почему голубка соскакивает с яиц. Ну, туда, если я пройду, там ничего не услышите. Ветер на самом... Ой, чуть не упал. Ветер, жесткий, хороший ветер.
такой ветер по стенкам бы размазал. Были бы уже хорошие трафареты. Чикаги были бы из хороших голубей. Кстати, может, этот даже новый вид товарного бренда будет такой, да, там чикаги из хороших голубей. Но при этом обязательно должны быть врезки. Чикаго вот такую досечку провели, аккуратно покрасили лаком. Ну, чтобы крылья обязательно были врезки, иначе это будут нехорошие голуби. Иначе будут нехорошие голуби. Ничего интересного, смотрите, он как торпеда херачит. Тазик набрал, голуби не вращаются. Странно. Непонятно почему. Непонятно. Они обычно четко с этим делом, даже мешалки. Да. Так вот, что дает, ну я про яйца божьи, что дает такая погода, дорогие мои? Вот смотрите, скажем так, при таком ветре, голуби могут очень долго держаться, очень долго. То есть, ну, сами понимаете, наяривает, да, скажем так, когда вы плаваете в горной в речке против течения. То есть течение вас уводит, а вы против него. Представляете, это какая сила? Сколько энергии тратится. И они этот темп выдерживают долго, даже и не садятся. Видите, подлетели к дому и не садятся. Пошли, летают, возвращаются, да? А как же поступает хищник? А хищник, он так долго не выдерживает. Он так долго не выдерживает. И в момент, когда хищник начинает атаковать, что делает голубь? Профессионально умный, опытный голубь. Хищнику тянет на боковую атаку. То есть он не падает. Голубь не падает, чтобы хищник зацепил. Не покрывается, что дать ему шанс еще лучше атаковать. Он тянет на боковую, да, там, погоню, то есть в бок уходит. Тем самым голубь выдерживает этот темп. А хищник, самый-самый быстрый хищник, да, в мире, как говорит, 1300 километров даже там один дурачок написал, говорит, у Сапсана. Ну, если, в принципе, у Тетера 390, то и у Сапсана может быть 1300 с чем-то. И вот дыхалка у них намного круче становится, даже лучше у самых быстрых, у самых шустрых, самых опасных хищников, дорогие мои. Поэтому из этого что следует? Гонять надо голубей всегда, круглый год. А в такую непогоду, когда сильный ветер, когда снегопад, когда туман, когда слякоть, ну просто вы обязаны. Просто в такую погоду гонять вы обязаны, понимаете? Чем хуже погодные условия, тем лучше для голубей. Понимаете, я часто говорю, человек, который умеет, ну это не я говорю, это как по-армянски старая поговорка, она говорит, человек, который косит в горах, сену косит в горах, он на равнине с закрытыми глазами покосит, понимаете? В горах, надеюсь, понимаете. Во-первых, уклон. В общем, косу надо правильно держать, иначе вы сломаете, в землю воткнете, кто там косит. В горах очень много камней, то, что нету в полях практически на равнине. Да, и видите, птица подлетела и опять ушла. То есть это что говорит? Ну это говорит, что они всего 5 минут летают, да, там. Вот такую погоду, они 5 минут летают там, и все. И снимал, а да не, уже 10 минут снимают. Нет, значит 10 минут умеет летать, дорогие мои. Это, ну это не хорошие же голуби, да, которые по земле по 12 часов летают. Эти так не умеют, они столько на земле не находятся. В общем, да. Ну
Но тем не менее, дорогие мои, гон, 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 гон и еще раз гон. Ну, естественно, подходящий материал вам необходимо найти. Видите, то вверх, то вниз, то вверх, то вниз. Да, значит, в такую погоду, плохую погоду, дорогие мои, наверное, даже с птенцов надо гонять голубей. Потому что чем жестче погодные условия, тем сильнее становится голубь, тем сильнее. Вот сейчас уже крыша вышибает, вот первые вижу. Я когда своих детей отдал в спорт, они восточными единоборствами занимались, и вот у меня сын спрашивает, говорит, пап, говорит, что лучше, выигрывать слабого или проиграть сильного? Я ему говорил, я говорю, сынок, конечно, лучше выигрывать сильного. Но на худой конец лучше проиграть слабого, чем выиграть сильного, чем выиграть слабого, понимаете? Лучше вы проиграете сильному, понимаете, чем будете выигрывать слабого, понимаете? Вот это необходимо. То же самое и здесь, дорогие мои. Чем жестче погодные условия, тем лучше для вас. Но эти, видите, даже выходить не хотят. Даже выходить не хотят. Так, ну я зайду сюда, чтобы можно было почитать комментарии. Сегодня я начал зачищать уже потихонечку. Да, ну опять грязно. Ну, время-то у нас уже 4 часа. Так, значит, Вегас пишет. Всем здравствуйте. Вспоминаю детство своих голубей. У меня тогда еще не было. Мне разрешали только воду менять, голубятни и посад трясти, чтобы поднять голубей. Никогда не забуду полет голубей, которых отец привез из Волгограда. Это были 3 пары, которые поднимались в облака. Они летали всегда. Один и другие голуби не уходили. И другие голуби не уходили по покрытие. Ну все. Мир. Да, голубям небо. Да, хорошее воспоминание. Миша, значит, Гагик, доброе утро. Именно так и было. 3 зимы искал плохого голубя. Так, сейчас. Отлично. Да, в голубятне тоже невозможно по телефону разговаривать. А, еще летает эти. Так, пойдем сейчас дочитаем и... Да. Так, значит, да, Гагик, доброе утро. Именно так и было. Так, сейчас. Именно так и было. 3 зимы искал плохого голубя для своей голубки, так и не смог найти. 10-12 часовых, пожалуйста, выбирай, сколько хочешь. А вот чтобы в небе мог летать хотя бы в 2 часа, таких плохих нет. Миру мир, здравия, здравомыслящим. Ну, правильно, дорогие мои, понимаете, ну как ты можешь 12-часового голубя сказать, нет, ты давай 2 часа, 3 часа полетай, не надо мне 10-12 часов. Он же не понимает, понимаете? В общем. Ну а зимой как поднять 10-12 часовых голубей? Ну столько светового дня нету. Люди хотели продать, понимаете? Ну как? Ну никак, понимаете? И получилось так, что человек искал 3 года, 3 зимы плохих голубей, так и не мог найти. В общем, вот, понимаете. Так что сейчас хороших голубей найти 100 раз легче, 1000 раз легче, чем найти плохих голубей. Тем более... Да, тем более хороших голубей гонять нельзя, плохих-то можно. В общем, поэтому, дорогие мои, мой вам совет: ищите плохих голубей, не нужны вам хорошие, они абсолютно не нужны. Да, теперь перейдем к тому вопросу, что голубки с яиц соскакивает, понимаете? Обычно у нас же как, народ, когда вопрос задает, это кто такой, желтый часов такой? Устал, что ли?
Ты что, Дурин, устал, что ли? Устал, наверное. Давно уж так вот летит обычно. Ну так, 3 минуты 54 секунды он обычно летит, поэтому, наверное, устал. Понимаете, тут уже не 1,5-2 минуты и все, и птица готова. Значит, все хотят вот такой, да, один вопрос, один ответ, что вот это, дорогие мои. Ну, на самом деле, причины разные. Я очень часто говорю, вот когда мне многие вопросы задают, я говорю, ребят, ну я ж не ясновидящий, я ж не гадалка, что гадать, что у вас случилось. Вы лучше должны знать, от чего все это произошло. Да. Почему голубки бросают яйца? Ну, основное это состояние здоровья. Здоровье хреново, поэтому сила нет, бросает, понимаете? В основном причина это. Но есть еще и другое, понимаете? Вот как называется, голубки-кукушки. Вот они снесли, ну такие женщины тоже есть, знаете, вот ребенка нарожает, потом ребенка бросит, и с другой мужчиной побежала. И хрен с ним это, да? Среди голубей тоже такие же бывают. Но среди голубей виноваты мы, что они такими становятся. Почему такими они становятся? Обычно, когда голубки первые яйца несут, принято вот эти яйца выкидывать. Но я много раз говорил, что яйца не надо выкидывать. Знаете? Не надо. Подложите чужие яйца. Пусть эта голубка высидит, выкормит. Ну, в основном первые яйца у них там либо не дороже, либо пустые яйца, это, да, как бы материнские чувства у нее полностью не формируются. И после этого это может стать привычкой. Ну что, она снесла яйца, день-два посидела, 3 посидела, выкинули. Ну и все, у него уже пошло вот такого плана, да. Что делать в этих случаях? Ну, если голубка стоящая, если она стоящая, то вам необходимо найти таких голубев, которые будут ухаживать. Вот, видите, вот пара, да, красный голубь. Голубка сидит, он рядом. Они очень часто вместе сидят. Ну, помните, у меня бессмертного этот голубь был, в общем, перый щейка. Этот голубь в одного высиживал яйца, выкармливал птенцов, поднимал. Даже помните, когда я хотел его спаровать, он чуть не убил другую голубку. Ждал, пока бессмертный вернется через полгода. То есть надо дать хорошего семейного голубя. В этом случае они вам дадут нормальных птенцов. Ну а так, чтобы такие голубки не появились, вам необходимо что делать? Вам необходимо правильно содержать голубей. Одна из тех причин, что голубки, они что, до сих пор летают? Ох, ни хрена, 18-19 минут уже летают. Это рекорд. Рекорд. Представляете? Вот, все голубедержатели говорят, у Гагика 5 минут летает. Они в такую погоду уже. Ну я же еще и по телефону разговаривал. Минут 10-15 с братом разговаривал из Питера. Они все летали и летали. Они все, наверное, покурили или что-то там. Непонятно. Это кто у нас? Это у нас чиленок. Это у нас чиленок кантиком. Ну, помните, недавно я тоже выкидывал с улицы. Он кое-когда должен лететь. Сейчас уже в такую погоду летит. Так вот, дорогие мои, скажите, а в такую погоду голуби показывают красивый полет? Или тоже не показывает? Если не показывает, вот малышок садишься, молодец, устал? Устал или нет? Клюв даже ни хрена не устал. Надо сейчас опять. Что ж такое?
бойцом. С тяжелым ударом. Сильная рука, тяжелая рука. Стоит ему зарядить разочек. То же самое среди голубей. Есть такие с сильным крылом. А сильным крылом это не говорит о том, что это кто от Огнянского того. Или хватает, видите, прям голубятник. Прям голубятник. А вот теперь смотрите, дорогие мои, один-то не выходит. А почему не выходит? Ну вот объясните, тазик стоит с головой, да? Ну вы же знаете, когда я тазик ставлю, а никто не выходит на улицу. Почему? Вот ну, задайте себе вопрос, да, там почему? Тем более, что я заходил. Сколько раз заходил. Это кто, старый Чили, видите? Не знаю. Ну, малышок все летит, молодец. Эдгардиан, тебе повезло. Повезло тебе с этим. Чили, красный такой. Даже фиолетовый. Опять поднимается, видите, чуть-чуть ветер стихает, они поднимаются. Чуть-чуть стихает, они поднимаются. Кстати, дам совет хороший. Всех, у кого сильные, хорошие голуби. Когда у вас там будет ветер там, ну хотя 15 секунд. Не километров в час, а секунд. Поднимать своих сильных голубей, засекать времени. Посмотрите, сколько они летают по времени. И летают вообще. Я уж не говорю, такую погоду не надо, не советую. Такую погоду мало какая птица выживет. Они еще и пытаются пить даже. Даже пить пытаются. Это шоколадный чип был, желтый чип. Чемпионок этот. Могу понять. Чемпионок. Не, ну малыш хороший. Малыш хороший. Я же вот, вы видели же, он постоянно на жопу садился. А вот сейчас на жопу не садится. Этого пескуна я же показывал, да, постоянно на жопу садился, постоянно. Ну давай мордочку покажи. Задыхаешься, ни хрена не задыхается. Хватит. Опять пошли, дорогие. Канель, походу, тумблер работает. Вот я канель эти тумблеры сделал. Вот ставишь и на 10 часов. Ну, сегодня мы на 2 часа поставили. Сейчас посмотрим. Через 2 часа упадут или ровно, или будут дальше летать, или может что-то как-то. Вот так. Думаю, хватит. Мне уже холодно. Стоять. Гоняйте, гоняйте, дорогие мои. Особенно в такую погоду. Обязательно гоняйте. Обязательно. Понимаете, если вы хотите, чтобы ваш ребенок был сильным, не надо его посадить дома на диване и говорить, какой он сильный. Его надо секцию отдавать, чтобы он занимался. То есть гонять надо голубей, да? Чтобы ребенок был сильным, надо отдавать секцию. В общем, а голубей гонять надо. А чтобы был очень сильным, значит, ему нужны сильные спарринг-партнеры. Понимаете, как говорится, да, с кем поведешься, от того и наберешься. А для голубей, чем сложнее погода, дорогие мои, тем они жестче становятся, тем они сильнее становятся, тем они... О, дикарь пошел. Походу там и Яшка. Видели? Но это не от ветра они сейчас задикарили. А вы думаете, что в такую погоду хищник не кушает, что ли? Вы думаете, что это так? Или не будет атаковать? Да. И как назло, в
такую погоду случайность бывает в сторону хищников в основном. Понимаете? Бывает помощь хищника, а не помощь голубей. Такой тоже бывает, да. Ну, как всегда, 50/50. Естественно, хоть не этот. Естественно, хоть не дует так. Стена держит. Ну, колончики. Это голубочка. Что, хочешь потянуть, что ли, дурочка? Зачем она тебе нужна? Сейчас унесет тебя. Такую погоду кто выход дает? Такую погоду кто выход дает? Ну, спокойно летает, видите? Спокойно держит. Молодцы. Ладно, дорогие мои, миру мир. А вон голуби начали выходить тоже. Но это говорит о чем, что скоро ветер стихнет. Они же чувствуют, понимаете, у них свои синоптики. У голубей свои синоптики, понимаете. Они все сами прекрасно чувствуют. Мир голубям небо, гоняйте, выбирайте, трудитесь. И результат будет не за горами.